Всем привет, с вами Дэн, и я буду продолжать свое прохождение Сталкер Ветер перемен. В прошлой серии я закончил вот тут. Вот. Пойдем мы сходим, пожалуйста, пожалуй. Как это? Бармен. К бармену. Извиняюсь, пожалуйста, меня кошка моя залезла за компьютер и нечаянно двинула провод. Я это вырежу. Опять дернула. Я это буду я вырежу это, Васю. Сейчас я вытащу отсюда, Васю. Уйди отсюда. Дробовик на тропу. Послушаем пока песенку и побежим. А, не, вот тут с этим надо дядька побазарить. Так, привет, чувак. О! Бармен попал. Получено 3000. Это что, интересно? О, надо пойти это ему продать, точно. Так. Куплю этих. Особенно у нас аптечек много. Где много уколов. 2 укола. Пойдем мы сходим. Блин, я запутался. А, вон он пробежал. Музыка прикольная. А что это? Не хочу с тобой расходиться. О! Ну-ка. Сейчас мы сделаем кое-что. Разрядить. Вот, глушак. Разрядить. Как вот это оружие вообще? Нет. Что-то я не хочу с тобой разговаривать даже. Разрядить, разрядить. Отнести прицел. Разрядить. Разрядить. Продам. Чё ж не получилось-то? Вот это. Ну, торговля. Так,
Вот это, по-моему, можно. Ну, кстати, я не помню там. А, вот он. Он уже есть тут подствольник. Я думаю, тут нет подствольника. Я еще не помню. Внимательнее. Пойдем вот сходим там. Я думаю, тут нет подствольника. Так. Да, кстати, сохранимся. Но спасибо за помощь. После перестрелки ты свою часть договора выполнил, так что слушай про Клыка. У нас он искал редкие детали. А мне стало интересно, с какой-то радости ему вдруг понадобилась эта рухлядь. На прямой вопрос он не ответил, не мое, мол, дело. Только я ведь пасовать не привык. В общем, нашептал технарю нашему. Он частоту ПДА Клыка и хакнул, чтобы я пару дней проследил, куда хозяин направляется. А направлялся он на свалку. Там его и ищи. Кстати, частоту Клыка я сохранил и тебе уже скинул. Так что дальше дело техники. Его местоположение теперь у тебя на ПДА отмечено. Ну что, поможешь свободе еще раз? Ну, все, поговорили. Теперь за дело. Давай, теперь я. Так. Мутанты, мутанты, не мутанты. Побежим, побежим. Видео выложу сегодня. Угу. Музыка красивая, да? Так, куда ж? Ну, туда. Я бы снял про DZ, но так как сегодня я учусь, и притом у меня один урок, я потом приду и еще раз, ну, еще сниму, при том, что у меня пока сейчас времени нет про DZ снимать. Я сейчас выпущу еще, еще буду снимать про одну игру, но она называется Company of Heroes, не помню точно. Heroes вроде бы. Это Heroes 2, про нее буду снимать, сейчас тут сохранюсь на всякий случай. Если я не смогу перейти, подпишитесь на канал, поставьте пальцы вверх. И всего вам наилучшего. Здесь